В городе Квета на юго-западе Пакистана работники местной больницы, проводившие вакцинацию против полиомиелита, были вынуждены срочно укрыться в ней после того, как боевик открыл по ним стрельбу. Однако 3 женщин и 1 мужчина стали жертвами нападения. Еще 3 человека были ранены. Под огонь врачи попали, когда они обходили дома местных жителей, чтобы сделать прививки маленьким детям. Боевики часто атакуют такие группы, обвиняя врачей в попытках шпионажа и сборе информации. В портовом городе Карачи на юге Пакистана полиция взяла под свою опеку 26 девочек, обнаруженных в ходе рейда в одном из домов. Они оказались студентками медресе из региона Баджаур в зоне племен почти за 1000 миль от Карачи. Предположительно, девочек передали опекунам, которые предъявляют руководству незарегистрированной религиозной школы финансовые претензии. По словам студенток, опекуны экономили на их питании. Президент Чехии Милош Земан, находящийся с официальным визитом в Таджикистане, встретился в Душанбе с президентом страны Эмомали Рахмоновым. Они обсудили вопросы экономического сотрудничества, а представители Министерств иностранных дел и здравоохранения обеих стран подписали двусторонние соглашения. Милош Земан, совершающий поездку по региону Центральной Азии, заявил, что стороны обсудили также меры, направленные на борьбу с терроризмом и экстремизмом в этом регионе. В столице Киргизии Бишкеке власти объявили, что собрали примерно на $80 тысяч гуманитарную помощь для отправки в Иссык-Кульскую область на северо-востоке страны, пострадавшую от сильного землетрясения 14 ноября. Собранное включает в себя продовольствие, уголь, теплую одежду, а также строительные материалы, которые будут отправлены примерно 2000 пострадавших. Землетрясение разрушило в Иссык-Кульской области сотни домов, а также одну из средних школ.